to be or not to be? That is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or that he counts against a sea of troubles and by opposing anthem. To die, to sleep no more, and by sleep to say we end the headache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis a consummation devoted to be wished to die, to sleep. Sleep. Вот и ответ. Какие сны в том смертном сне приснятся, когда покров земного чувства снят? Вот и разгадка. Вот что удлиняет несчастьем нашим жизнь на столько лет. А то, кто снес бы ложное величие правителей, невежество вельмож, всеобщее притворство, невозможность излить себя, несчастную любовь и призрачность заслуг в глазах ничтожеств, когда так просто сводит все концы удар кинжала. Кто бы согласился, кряхтя под ношей жизненной, плестись, когда бы неизвестность после смерти, боязнь страны, откуда ни один не возвращался, не склонна довольно мириться лучше со знакомым злом, чем бегством к незнакомому стремиться. Вас. Conscience does make cowards of us all. And thus, the native view of resolution is, seek the door of a pale cast of thought, and enterprises of great pitch and moment, with its regard, we currents turn awry, and lose the name of action.